Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амшикшара. Коротко о темах в сегодняшнем выпуске. Чтобы обсудить организационные вопросы, министр туризма Астамур Логуа провел выездное совещание с представителями ответственных структур. С 1 мая в течение 3 дней жителей и гостей республики ждут 6 концертов на уникальных природных и городских площадках. В филармонии прошел юбилейный концерт 2 пианисток, народной артистки Абхазии Нель Бжаня и заслуженной артистки республики Гулизы Авицба. Президент Бадре Гунба начал работу на Кавказском инвестиционном форуме 2026 с посещения стенда Республики Абхазия. Глава государства встретился с членами делегации, в составе которой премьер-министр Владимир Делба, вице-премьер Джансух Нанба, министр экономики Теймураз Миквабия и глава администрации Сухума Тимур Агарба. Президент отметил важность участия республики в престижных международных форумах такого уровня. По словам Бадре Гунба, это дает Абхазии возможность показать экономический потенциал страны и привлечь новые инвестиции. Стенд республики посетил министр экономического развития России Максим Решетников. У экспозиции его встретил президент Бадре Гунба. Максим Решетников ознакомился с представленными проектами. В Минводах на полях Кавказского инвестиционного форума состоялась встреча президента Абхазии Бадре Гунба с главой Кабардино-Балкарии Казбеком Коковым. Очень надеемся на развитие инфраструктурных взаимоотношений. Вы знаете, что буквально в прошлом году мы запустили аэропорт, который более 30 лет не функционировал. География полетов из столицы Абхазии, города Сухум, расширяется. И хотелось бы, чтобы в этой линейке, так скажем, была республика Пратская, город Нальчик. Очень надеемся, что такого рода возможности появятся у жителей наших республик ездить друг к другу совершенно, так скажем, коротким путем в рамках авиасообщения. К нам в год ежегодно как минимум 2 раза. Это и 15 августа, вы знаете, что объявлен в Абхазии днем добровольца. И в День Победы 30 сентября приезжает большое количество, в том числе ветеранов из Кабардино-Балкарии, членов их семей, внуки, дети. И для них тоже упростилась бы возможность приехать в Абхазию, еще раз встретиться со своими однополчанами, друзьями, братьями. В этом смысле, я думаю, также для них будут созданы наиболее благоприятные условия. Уважаемый Казбек Валерьевич, позвольте к вам еще раз обратиться, поблагодарить вас за все, что вы делаете в рамках нашего сотрудничества, взаимодействия. Конечно же, говорить о вас и не вспомнить вашего отца мы не можем. Ваш отец и Владислав Григорьевич Ардзенбов были ближайшими друзьями. Я знаю, что в самые тяжелые времена они протянули братское плечо. Народ Абхазии всегда будет помнить о теплоте, которую мы получили в самые непростые времена. Нам очень интересны проекты, которые реализуются в республике, и уверен, что этот опыт и нам пригодится в рамках реализации тех государственных задач, которые мы проводим сегодня на территории республики. Благодарю за сегодняшнюю возможность встретиться. Благодарю за то гостеприимство, которое было оказано в последний визит на экономический форум. Вы сегодня обозначили братские отношения наших народов. Это именно так. Хочу отдельно выделить. При последнем посещении республики на экономическом форуме я был свидетелем доклада вашего на этом форуме, того высокого представительства, которое находилось на форуме в Абхазии, того мнения, которое мы в общении с народом, находясь на улице, то, что услышали. Идет активное развитие по всем направлениям. Я скажу, больше всего, что меня тронуло, приятно тронуло, это тот взгляд вас, вашей команды на социальную составляющую, социальные вопросы. И те шаги, которые вы делаете через бюджетную поддержку, те шаги, которые вы сделали в системе здравоохранения,
там по кардиологии, которые достижения, это все за такой короткий срок заслуживает глубочайшего уважения. Сухум и Нальчик подписали соглашение об установлении дружественных отношений. Подписи под документом поставили глава администрации Сухума Тимур Агырба и глава местной администрации городского округа Нальчик Теймураз Ахохов. Соглашение подразумевает сотрудничество в муниципальном уровне в различных сферах деятельности. Стороны также обязуются руководствоваться положениями договора о дружбе и сотрудничестве между Республикой Абхазия и Кабардино-Балкарской республикой от 19 мая 1995 года. Среди прочего, по соглашению стороны будут оказывать содействие в привлечении инвестиций в экономику обоих муниципальных образований, в реализации совместных инвестиционных проектов в сферах экономики, торговли и культуры, поощрять развитие контактов в области туризма. Президент Абхазии Бадыр Гунба посетил стенд Южной Осетии. Главу Абхазии приветствовал председатель правительства Южной Осетии Дзамбулат Таттаев. Он выразил благодарность Бадре Гунба за постоянную поддержку. Стороны отметили важность сотрудничества между двумя республиками для достижения общих целей и укрепления экономических связей. В рамках Кавказского инвестиционного форума в минеральных водах состоялась рабочая встреча премьер-министра Абхазии Владимира Дылба и замминистра экономического развития Российской Федерации Сергея Назарова. На встрече присутствовали вице-премьер Джансухнанба, министр экономики Теймураз Микваби. Обсудили текущие вопросы социально-экономического сотрудничества Абхазии и России. В Гагре началась модернизация электросетей и оснащение абонентов современными приборами учета. В настоящее время специалисты работают на улице Абазга. Также продолжаются работы в Сухуме. В столице ремонтные бригады работают в центральной части города, Новом районе и районе Маяка. В микрорайонах Синоп и Турбаза запланированные мероприятия уже полностью завершены. Специалисты проводят замену силовых кабельных линий и обновляют внутриподъездное оборудование, техническое состояние которого оценивалось как неудовлетворительное. В рамках модернизации также устанавливаются новые распределительные щиты и современные приборы учета электроэнергии. На сегодняшний день ведутся подготовительные работы по бурению, монтажу кабель-каналов. В ближайшее время будут приступать к установке самих приборов учета. Мы проводим работы по улице Абазга. На данной улице порядка 30 домов уже подготовлены к установке приборов учета. В ближайшие пару дней начнется монтаж самих счетчиков. Большой объем работы нас ожидает вообще в целом в Гагрском районе. В данном районе задействовано порядка 40 человек. По необходимости будем наращивать состав монтажной бригады. В целом по установке данных приборов учета по Сухуму и по городу Гагра, в целом установлено уже более 6 тысяч приборов учета. Основная часть этих приборов учета приходится непосредственно на город Сухум. Работы ведутся активно. Новый район у нас полностью уже охвачен. Район Синопа, Турбазы, там работы уже завершены. Сейчас работы проводятся непосредственно в центре города. И поэтапно мы перешли уже частично в сторону Маяка. Далее у нас работы продолжатся уже по 4-му домоуправлению. Это от вокзала до кинопроката, так называемой улицы Эшбат. 9 фермерских хозяйств в Ачимчирском районе, получивших поддержку государства в рамках программы развития сельского хозяйства, посетили с инспекцией представители Минсельхоза. Цель поездки – ознакомиться с положением дел в хозяйствах, посмотреть, насколько эффективно использованы ресурсы. В основном почти все направления деятельности крестьян, которых посетили инспекторы, связаны с растениеводством. Им были выделены саженцы мандаринов и различных фруктовых насаждений. Также помогли с обустройством теплиц и специализированной техникой. Итогами поездки представители Минсельхоза остались довольны. Мы начали нашу инспекционную поездку из села Паквач. Мы объезжаем те проекты по ведомственной целевой программе, которые были одобрены нашим жителям района. И смотрим, насколько эти проекты реализованы и на какой стадии они находятся, какие плюсы, какие минусы в этих проектах. Вот сегодня мы по селу Паквач были в 8 местах. Можно сказать,
отрадно видно, что сделано людьми. И этот проект, который сегодня наше население реализует, который получают, постепенно с ведомственной целевой программы получила статус государственной программы. И бюджет из 150 миллионов увеличился до 500 миллионов. Вот из 27 сел все села участвуют у нас. Все жители наших сел участвуют в этом проекте. И масштабные такие направления, как растениеводство, птицеводство, тепличные хозяйства, переработка, все направления задействованы. Сегодня в основном, где мы ездим, видим мы по растениеводству. Следующее село Река, там есть и растениеводство, есть и механизация, есть и птицеводство. Ну и попозже будем все села объезжать нашего района. Сотрудники УКОН МВД изъяли порядка 350 граммов наркотиков у гражданина России. Подозреваемый в сбыте запрещенного вещества на территории Абхазии житель Ульяновской области Российской Федерации, 1985 года рождения, временно проживающий в Сухуме. Расследование уголовного дела проводит Следственное управление МВД. Очередные масштабные оперативные мероприятия провели сотрудники УКОН МВД, в результате чего изъяли наркотическое средство в особо крупном размере. Задержан подозреваемый в распространении запрещенных веществ на территории Республики Абхазия, житель Ульяновской области Российской Федерации Золотарев Денис Александрович, 1985 года рождения, временно проживающий в городе Сухум. При личном досмотре у гражданина изъято 37 свертков с наркотическим средством метадон общей массой более 74 граммов. Скажите, пожалуйста, данные наркотические вещества вы с какой целью его храните? Для распространения методом тайных закладок. Методом тайных закладок? Да. Как пояснил задержанный, тайные закладки с наркотическим средством он осуществлял на территории горной местности у Нового Афона. А вы вообще за данный сбыт какое-либо денежное вознаграждение получали? 1000 рублей за одну закладку. В ходе дальнейших оперативно-розыскных мероприятий, проведенных в отношении гражданина Золотарева, сотрудники УКОН исследовали участки местности в селе Ануха Гудаутского района по указанным в телефоне задержанного координатам геолокации на территории Иверской горы, где подозреваемый уже сделал закладки с наркотическим веществом для последующей продажи. В потайных местах сотрудники милиции изъяли 3 свертка с расфасованным метадоном. Масса наркотика составила порядка 6 граммов. И сейчас мы неотлагательно проводим обследование в жилище, где временно проживал гражданин Золотарев, дабы, если что-то незаконное в гражданском городе запрещенное там есть, это зафиксировать, изъять соответствующим образом. Таким образом, в результате обыска гостиничного номера по месту временного проживания задержанного под диваном был обнаружен черный полиэтиленовый пакет. Развернув содержимое пакета, сотрудники УКОН обнаружили аналогичные ранее изъятым заизолированные свертки в количестве 44 штук с расфасованным внутри светлым веществом. Как впоследствии установлено экспертами, наркотическим средством метадон общей массой более 88 граммов. Также сотрудниками УКОН МВД установлено, что гражданин Золотарев по ранее имевшейся договоренности с лицом под псевдонимом Раст через мобильное приложение Telegram получил координаты расположения оптового клада с наркотическим веществом, которое впоследствии должен был распространить путем тайных закладок. В результате разыскных мероприятий в Сухумском районе, в селе Гумиста, по улице Ишерской, в районе свалки под бетоном была обнаружена крупная кладка в целлофане. В общей сложности изъято 90 заизолированных свертков с расфасованным и готовым к реализации наркотическим средством метадон массой более 181 грамма. В общей сложности в результате проведенных оперативных мероприятий сотрудниками УКОН МВД из незаконного оборота изъято порядка 350 граммов сильнодействующего наркотического средства. В отношении гражданина Золотарева Следственным управлением МВД Абхазии по 2 эпизодам преступных деяний, а именно незаконному приобретению, хранению с целью сбыта, а равно сбыту наркотического средства, совершенных организованной группой в особо крупном размере, возбуждено уголовное дело. Подозреваемый содержится под стражей.
Очередным подтверждением неспособности Грузии дистанцироваться от идеологических догм прошлого и объективно оценивать сложившиеся геополитические реалии назвал МИД Абхазии, комментируя отчет службы госбезопасности Грузии за прошлый год. Во внешнеполитическом ведомстве подчеркнули, что грузинская сторона продолжает тиражировать несостоятельный тезис об оккупации, сознательно игнорируя тот факт, что отношения между Сухумом и Москвой носят характер полноформатного межгосударственного партнерства, базирующегося на свободном волеизъявлении абхазского народа и его праве на самоопределение. Особого внимания в контексте региональной безопасности требуют масштабные трансформации силового блока Грузии, в частности, объединение службы внешней разведки с СГБ в прошлом году и курс на дальнейшую централизацию ведомств в текущем. Тот факт, что в официальной отчетности СГБ Грузии одной из основных угроз национальной безопасности по-прежнему провозглашаются оккупация Абхазии, наглядно демонстрирует данные реформы и отражают планы Грузии по консолидации ресурсов против суверенного статуса Республики Абхазия, отмечается в комментарии МИД. Он считает, что подобная концентрация управленческих и оперативных возможностей говорит о том, что Грузия не отказывается от планов силового решения конфликта, планомерно выстраивая для этого обновленную вертикаль управления. Международная повестка. Президент переходного периода Мали поблагодарил военнослужащих Африканского корпуса вооруженных сил Российской Федерации за помощь в предотвращении попытки госпереворота в республике. Благодаря оперативности и профессионализму вооруженных сил и сил безопасности, нападавшим, чьей целью было создать атмосферу массового насилия в этих районах, был нанесен мощный удар. Замысел врага был сорван, при этом значительное количество нападавших было нейтрализовано. В данный момент меры безопасности усилены. Ситуация находится под контролем. И я также хотел бы отметить качество сотрудничества с нашими стратегическими партнерами, в частности, с Российской Федерацией. Глава государства подчеркнул, что несмотря на попытки дестабилизировать обстановку в стране, Мали продолжит курс на возрождение и укрепление суверенитета. Напомним, во вторник Министерство обороны Российской Федерации отчиталось об успешном отражении масштабной атаки террористов. 25 апреля боевики одновременно атаковали 4 крупных населенных пункта, включая столицу. Их было около 12 тысяч человек. Во время атаки погиб министр обороны Мали в результате подрыва автомобиля террористам-смертникам. Кроме того, в результате боевых действий пострадали 16 человек. Мы поговорили с директором по развитию информационного агентства «Африканская инициатива» Михаилом Поздняковым. По его мнению, за атакой четко прослеживается французский след. Потеря важного региона вынуждает Париж обращаться к тем же методам, в борьбе с которыми Франция якобы помогала предыдущие годы. Все это было и 10, и 8, и 5 лет назад. Сейчас же почему-то, когда там присутствуют российские войска, войска Африканского корпуса, и делают, в принципе, то же самое, оказывают поддержку официальному правительству, правительственным вооруженным силам, у Франции это вызывает истерику, у Франции это вызывает злобную зависть и желание укусить, желание принизить достижения военного союза между российскими и малийскими вооруженными силами. Потому что Франция считывает все происходящее как прямой удар по своим собственным национальным интересам. То, что в рамках реализации этих национальных интересов страдают десятки миллионов человек в нескольких сразу государствах, это, конечно же, французский истеблишмент, если волнует, то исключительно с утра перед чашкой выпитого кофе.
В российском военном ведомстве также отметили и участие иностранных инструкторов в неудавшемся госперевороте, в частности специалистов из Украины. Киев уже не в первый раз фигурирует в поддержке джихадистов и сепаратистов в регионе Сахеля. В августе 2024 года Мали, Буркина-Фасо и Нигер официально направили обращение в ООН с призывом принять меры против поддержки Украиной террористов. Все тот же Михаил Поздняков уверен, что роль расходного материала для Киева неизбежна, ведь за обильную помощь в войне против России нужно чем-то платить. Украина, киевский режим существует благодаря финансовым вливаниям западных стран. И Франция играет далеко не последнюю роль. Франция поступает очень прагматично в данной ситуации. Киев, будучи обязан самому факту продолжения своего существования в 2026 году на протяжении 4 лет специальной военной операции Франции, предоставляет ей по первому запросу, по первому требованию своих боевиков, своих инструкторов. Также часть оружия, как мы знаем, разворовывается на Украине и перенаправляется в другие горячие точки. Так почему же Франция, которая принимает участие и контролирует часть всех этих схем, не использовать существующий ресурс для того, чтобы проводить свою политику, реализовывать свои интересы в Западной Африке, из которой ее просто выгоняют поганой метлой после столетий колониализма и неоколониализма. Это давно известный подтвержденный факт, начиная с того, что Республика Мали направила при поддержке Буркина-Фасо и Республики Нигер в ООН письмо с требованием расследования участия Украины в террористических атаках, заканчивая тем, что там были обнаружены и живые, и ликвидированные украинские боевики на территории Республики Мали. Поэтому Украина в данном случае, конечно, имеет свои проблемы на собственной территории, но не имеет ни возможности, ни права отказать своим спонсорам и помощникам в том, чтобы в обмен на эту самую помощь и поддержку помогать реализовывать им свои интересы в самых разных точках мира. С 1 по 4 мая в Пицунде пройдет международный фестиваль будущего сообществ «Вдох». Организаторы и правительство Абхазии и движение вдохновители при поддержке ОНО «Россия», страна возможностей, Росмолодежи, мастерское управление «Сенеж» и других. Чтобы обсудить организационные вопросы, министр туризма Астамур Логуа провел выездное совещание с представителями ответственных структур. В поездке министра сопровождала Аэлита Рутюнян. Фестиваль «Вдох» ставит перед собой цель укрепить связи между сообществами России, Абхазии, Киргизии и других стран. Он имеет важное значение с точки зрения культурного обмена между странами. Это фестиваль разного рода сообществ, который проходит то в России, то в Казахстане. И впервые мы его решили поддержать и провести на территории нашей страны в городе Пицунда. Службы, которые будут принимать активное участие в предоставлении и обеспечении безопасности, это начиная от МЧС, заканчивая спецслужбами, МВД. Все были здесь, смотрят, выстраивают план работы для того, чтобы максимально обеспечить безопасность людям, которые собираются посетить наш фестиваль. Международный фестиваль «Вдох» пройдет в Абхазии впервые. Курорт ожидает гостей из России, стран СНГ и Европы. Участники получат практический опыт от основателей крупных сообществ, которым удалось выстроить экосистему на 100 тысяч и более человек. Они смогут завести полезные знакомства, выстроить диалог с институтами развития и успешными инвесторами, также предпринимателями. Здесь, я так понимаю, наши ремесленники, да? И детская зона. Да, детская зона да. тоже здесь, да? У нас там вот детская зона. Красивое место, да? Потому что здесь очаг, здесь традиции. И куда детей еще отправить? Конечно же, там, где тепло и хорошо. Поэтому там дальняя история. Это детская зона. А здесь, как Влад сказал,
в Пасху сейчас приедут ремесленники. Председатель АНО «Вдохновителей» Михаил Полей отметил, что фестиваль будет разделен на 3 зоны – дом, дело и досуг. В зоне «Дом» участники смогут общаться, отдыхать. В зоне «Дело» участвовать в стратегических сессиях, тренингах, также обсуждать важное. А зона «Досуг» рассчитана на культурную и развлекательную программу. Этот формат, по замыслу организаторов, должен создать ощущение единого живого пространства, которое появится на несколько дней в Пицунде. Мы создаем мерцающий город будущего. Что такое мерцающий город? Это он появляется на 4 дня, потом он исчезает, потом он снова может появиться здесь, в другом месте. Мы, конечно, надеемся, что здесь он также продолжит появляться. И что значит вообще город будущего? Город будущего – это не только какие-то технологические темы, хотя у нас будет много интересных таких технологических историй и роботы различные. Но это все-таки в первую очередь про людей, про их отношения, про развитие, про творчество, про созидание, про то, как человек может счастливо жить вот в этом мире будущего. И про то, какие отношения он выстраивает с другими людьми, с природой, с искусственным интеллектом, потому что это сейчас тоже становится очень-очень актуально. На фестивале будет более 15 локаций разных размеров, форматов, 2 сцены. Международный фестиваль «Вдох» – первый фестиваль сборка различных сообществ вокруг единой идеи построения совместного и созидательного будущего. Там дальше вот кинотеатр под открытым небом. Там будет филиал фестиваля уличного кино. Это самый большой фестиваль в мире. Вот, сотни тысяч человек на него собираются. Соответственно, вот основатель фестиваля вместе с своими там фильмами, специальной подборкой, вот там будет выступать. Плюс там будут проводиться всякие театральные постановки. То есть приезжают создатели культовых мюзиклов, соответственно, в Москве, в Питере. Приезжают артисты там, уличного театра и так далее. Там проводится в амфитеатре множество разных, в общем, постановок. Всем гостям предлагается совместно создавать ценность своим личным вкладом, творчеством, связям, профессиональными навыками, культурой. Делиться друг с другом тем, что есть у тебя и что ты можешь привести с собой для других. Взамен каждый участник получает личное развитие, стратегию развития в современных условиях, расширенный социальный капитал и новые инструменты для роста своих сообществ. На данный момент мы занимаемся подготовкой и помощью команды в организации ряда арт-объектов, которые будут выполнены из местных растительных материалов, из того, что доступно, в принципе, любому из приезжающему на пляже, из того, что, получается, здесь растет по месту, потому что хотелось бы сделать так, чтобы все было сделано в формате бионики, то есть это, получается, мы перенимаем у природы то, что было создано давным-давно, и просто этому всему придаем немножко такой более современный вид. И хотелось бы, чтобы молодежь Абхазии, которая, в принципе, приедет на фестиваль, посмотрела, что на самом деле Абхазия обладает очень интересным природным потенциалом, который можно, в принципе, в дальнейшем очень красиво перевести именно в формат туристического объекта, и тем самым сохранив колорит общий, ну и приятное будет дополнение ко всему. Министр туризма Астам Урлогуа провел выездное совещание на территории курорта совместно с МВД, МЧС, спецслужбами, чтобы обсудить организацию безопасности участников. Он отметил, что проведение форума такого уровня – важный шаг для имиджа Абхазии. Также еще одна возможность показать, что в Абхазию можно приезжать в любое время года. Она всегда красива, гостеприимна, и здесь всегда рады гостям, отметил министр. Надо отметить, что в абсолютном подавляющем большинстве это люди, которые впервые приезжают в Абхазию. Они бы, как туристы, может быть, и не заглядывали в нашу страну, но, значит, как люди, которые состоят в разного рода сообществах, а это именно фестиваль разных сообществ. Вот им интересно провести время, и в этом году впервые этот фестиваль организаторы решили провести у нас, за что мы им безмерно благодарны. Очень надеюсь, что это станет доброй традицией, но надо в первый раз показать все то, что мы умеем, и проявить в плане, скажем так, нашего человеческого отношения друг к другу, гостеприимства, безусловно, и самое важное, как всегда и везде, это, значит, безопасность, чтобы была обеспечена на высшем уровне. Фестиваль пройдет в Пицунде уже через пару дней, с 1 по 4 мая. Гостей и жителей города ждет насыщенная и очень увлекательная программа. Айлита Арутюнян, Адам Ирджения, Абхазское телевидение.
1 мая в республике стартует еще один, но уже музыкальный фестиваль. В течение 3 дней жители и гостей республики ждут 6 концертов на уникальных природных и городских площадках. От залов Новоафонской пещеры и горных вершин до столичных кофеен и морского побережья. Помимо музыкальной части запланированы выставки современных художников и творческие встречи. Авторами идеи фестиваля выступили руководитель проекта Оргронзо Семен Пегов и музыкант, лауреат премии Канс Саундтрек Герман Осипов. Творческую поддержку проекту оказывает руководитель Государственного оркестра народных инструментов имени Отара Хунцария Гудиса Аруха. Гугуца Вардани узнавала подробности. Во тьме звучит пронзительней, чем выстрел, абхазская виолончель. Строки, что звучат пронзительней выстрела. Клип Алексея Булгакова и оркестра имени Хунцария, снятый на реке Гумиста, задает тон всему фестивалю «Весна». Для Семена Пегова и его единомышленников этот проект стал символом взаимной поддержки. В самые тяжелые годы абхазские музыканты давали концерты на Донбассе. Теперь пришло время ответного визита. Музыканты из России, ДНР и ЛНР объединяются с абхазскими коллегами, чтобы доказать, культурный мост между нашими народами не разрушить. Идея проекта родилась здесь, в Абхазии, из простых дружеских встреч и стала естественным продолжением большой истории. Так сказать, абхазская абхерца и русская балалайка тоже встретили друг друга в некотором смысле и начались рождаться совместные творческие проекты. Это и песня про Абхазию, где стихи написал Леша Булгаков из Луганска, наш товарищ исполнил. Да, музыку ребята тоже из оркестра туда подготовили, и классные партии исполнили, даже клипы выпустили. И вот потихонечку наша дружба, да, которая иногда в Сухуме находилась себя, иногда там, на Донбассе, переросла в то, что мы поняли, вокруг нас есть несколько творческих коллективов, которые, с одной стороны, каждый из них, да, самобытен, свою культуру представляет, но в то же время вместе в одной компании это друг другу созвучно, потому что и оркестр – это дети своего рода войны, потому что, в общем-то, все участники выросли в послевоенное время, и боль, то, что на Донбассе сейчас гражданское население переживает, и творческие люди, что переживают, для них близка и знакома. Старт 1 мая обещает быть мистическим. В недрах Новоафонской пещеры прозвучат голоса молодежного архиерейского хора «Росток» из Горловки. Акустика подземных залов обещает превратить церковное пение в нечто внеземное. Начало в 15:00. Вечером того же дня в 20:00 музыкальный вектор резко сменится. На набережной Сухума у Бригантины донецкий рэп-исполнитель Ом представит свою программу – дерзкую, честную и современную. 2 мая в 16:00 фестиваль поднимется на гору Баграта. Здесь саксофонист Сергей Головня и гитарист группы «Звери» Герман Осипов докажут, что джаз и русские народные инструменты – идеальный союз. Ближе к закату в 19:00 центр культурного притяжения переместится на станцию ГУМа. В этом историческом пространстве Алексей Булгаков из Луганска представит свою акустическую программу. Важно, что еще будет общение помимо мероприятий. То есть, например, 2 мая в 8 утра все могут прийти попить кофе на Брехаловку. Здесь будут музыканты пить кофе. И мы будем общаться, кто-то стихи читать, кто-то играть. И можно будет задать вопросы, что это за инструмент, даже, может, где-то попробовать самому поиграть. То есть для нас важно, чтобы фестиваль стал точкой общения и чтобы мы друг друга лучше узнавали. Но есть капризная абхазская погода, майская, поэтому мы на всякий случай готовим запасной вариант. Конечно, если будет дождь, мы будем гостей наших приглашать на станцию ГУМа. 3 мая станет временем концептуального искусства. В 11:00 в стенах ЦВЗ откроется выставка заслуженного художника ЛНР Аривик Малхасян. В 15:00 на пляже в Ишере поэт Семен Пегов и художник Алексей Гентофт представят перформанс «Синтез слова и образа на фоне морского горизонта». Главный подарок организаторов – свободный вход на все мероприятия. Для удобства гостей между площадками будет организован трансфер.
Мне очень важно, что мы этот фестиваль сделали своими силами. То есть мы не ждали, что мы получим какую-то административную поддержку или от государства кто-то нам выделит какие-то космические деньги. Нет, это мы пообщались с нашими друзьями, кто поддерживает творчество. Это и абхазы, это и абхазские армяне, это в том числе армяне из Москвы, донбасские меценаты. И, в общем-то, сделали это, по сути дела, своими силами. Фестиваль завершится 3 мая в самом сердце Сухума. На площади у Абхазского драмтеатра выступит государственный оркестр народных инструментов имени Отара Хунцария под руководством Дениса Аруха. Начало в 19:00. Весна, по словам Семена Пегова, обещает стать традиционной вне зависимости от времени года. Вот я в родном Смоленске мечтаю, чтобы абхазские музыканты выступили. У меня есть мечта в сентябре провести фестиваль «Весна» в Смоленске. Вот это место, где этот фестиваль родился. И весна – это скорее вот такое состояние души. Не буквально, что это время года какое-то, а это вот наше общее такое внутреннее мироощущение. Да, что рождается новое искусство. Да, оно рождается, может быть, не в самые простые времена, но я считаю, что если вот мы в красоте все вместе не преуспеем, если мы в красоте не одержим вот эту главную внутреннюю победу над собой, над мраком, который нас окружает, то грош нам всем цена. Этот фестиваль больше, чем музыка. Это духовная перекличка людей со схожей судьбой. Здесь голос Абхазии сливается с энергией Донбасса и творческим порывом Москвы. Для организаторов важно показать, дружба и творчество сильнее любых границ и обстоятельств. Это проект о созидании на пепелище, о весне, которая наступит вопреки всему. Гугут Савардания, Раму Камки, Абхазское телевидение. В Абхазской государственной филармонии прошел юбилейный концерт, посвященный десятилетию пиано, дуо и оркестра. Проект объединил двух пианисток – народную артистку Абхазии Нинель Бжаня и заслуженную артистку республики Гулизу Авицба. Дуэт успешно выступает с 2016 года как на абхазской сцене, так и за рубежом. В программе юбилейного вечера прозвучало более 50 композиций, включая фрагменты «Кармен Фантазии» Бизе Андерсона. История, начавшаяся как рискованная идея, на которую никто не возлагал больших надежд, сегодня празднует юбилей. 10 лет назад две талантливые пианистки Нинель Бжаня и Гулиза Авицба объединили свои творческие пути и впервые решили попробовать сыграть в 4 руки. С этой идеей они обратились к дирижеру Давиду Терзяну, руководителю Государственного камерного оркестра. Маэстро признается, что сначала отнесся к этой затее скептически, ведь репертуара для оркестра в сочетании с ансамблем двух роялей практически не существовало. Тем не менее, они решили рискнуть. И их путь к зрителю оказался успешным. Дуэт пианисток вместе с оркестром был встречен с восхищением. На сегодняшний день в их репертуаре более полусотни композиций, которые они исполняют как в республике, так и за ее пределами. Мы думали, что это будет один концерт, но мы не думали, что нас так тепло примут и что эта история будет иметь продолжение. А потом второй, потом третий. Вот так мы 10 лет работаем вместе в тесном содружестве с камерным оркестром, с Давидом Терзян. И я думаю, что сегодняшний концерт дал ответ на все вопросы наши. Я счастлива очень, что концерт прошел на ура, что собралась публика, что она нас тепло принимала. На концерте было исполнено до 20 композиций, среди которых зрители услышали как классическую музыку, так и популярные хиты, музыку из голливудских фильмов и советских кинолент в сопровождении кадров из этих фильмов. Все композиции были сыграны дуэтом пианисток и оркестром, однако одна композиция «Эннио Морриконе» из фильма «Профессионал» была исполнена только оркестром. Одну композицию зрителям предложили угадать, и уже с первых нот зал подпевал известную абхазскую песню Константина Ченгеля «Бай Салашара».
Концерт объединил разные поколения. Зал был полон, мест не хватало. Люди прослушали весь концерт на ногах, однако усталости не чувствовали. Музыка вдохновляла и заставляла забыть обо всем. Зритель не хотел отпускать артистов, которые сыграли на бис Ноктюрн Бабаджаняна. Замминистра культуры Динара Смыр зачитала поздравительный адрес от министра культуры Даура Кови. Уверен, что впереди вас ждут новые вершины и интересные проекты. Желаю вам крепкого здоровья, неиссякаемого вдохновения, творческих успехов, дальнейшего процветания во благо культуры Республики Абхазия. Министр культуры Даур Кове. Каждый нашел что-то особенное для себя. Кто-то услышал знакомые мелодии любимых исполнителей, вспомнил свое детство. Фанаты фильмов с наслаждением смотрели на любимые сюжеты на экране, слушая знакомые мелодии. Любители классической музыки отдыхали душой под успокаивающие ноты. Я не первый год посещаю эти концерты, и, как всегда, просто даже слов невозможно подобрать, насколько до глубины души они могут затронуть самые глубинные точки твоей души и вывернуть сюда. Из выступлений пианодулы мы не пропускаем ни одного, когда бывают. Из этого концерта я плакала, когда показывали Ленинград, я из Ленинграда. Это мелодия «Белой ночи». Потом Фредди Меркури. Я была его маленькой фанаткой, еще при его жизни. И я подумала, мы столько уже ушло знаменитых, легендарных музыкантов, а эта музыка их с нами. И вы видите, как реагирует зал. Это потрясающе. Классическая музыка – это совершенно другой настрой. Классическую музыку я очень люблю. И вы знаете, она, конечно, очень одухотворяет. Я вообще не могу жить без классической музыки. Это, можно сказать, мой каждодневный мацион. На сцене, помимо опытных музыкантов с большим стажем, были и молодые артисты, закончившие различные музыкальные вузы. Начав свой путь как стажеры, они постепенно привыкают к игре в оркестре. Однако волнение перед каждым выходом остается в душе не только у новичков, но и у опытных артистов. Молодежи никак, потому что это наше будущее. Мы должны их приобщать к оркестру, чтобы они полюбили, выходили на сцену, получали вот этот аванс аплодисментов и эмоций от публики, и это их стимулирует, чтобы они учились дальше, продолжали свою учебу в высших заведениях Российской Федерации, в консерваториях, естественно, в Москве, в Ростове, Астрахани. Хочу сказать, мы всех ждем. Ждем, воспитываем, и, надеюсь, в скором будущем у нас будет малый симфонический абхазский оркестр без приглашенных музыкантов. Это наша задача и цель. Моя, по крайней мере. Жизнь непредсказуема. Ряд случайных событий может привести туда, где ты и не думал оказаться. Лана Логуа поделилась своей историей о попадании в оркестр, в котором работает уже 6 лет. Я сюда переехала во время коронавируса. Мне нужно было сдать диплом, а границы были уже закрыты. И мне нужно было найти инструмент альт, потому что я на нем играла в квартете. Через Ольгу Ивановну я попала к Давиду. Давид говорит, вот, как раз мне нужны скрипачи. И так я сюда и попала. Когда ты живешь в семье музыкантов, твое будущее предрешено, и это хорошо, сказала дочь дирижера камерного оркестра Мария Эмилия Терзян-Хагба. Ее творческий путь начался с 5 лет, когда отец дал ей скрипку в руки и с самого детства приучал к оркестровому опыту, что помогло ей уверенно вступить в ряды артистов камерного оркестра. Во-первых, я бы хотела сказать, что это большая честь принимать участие в таком грандиозном проекте. Я бы хотела поблагодарить искренне всех организаторов этого концерта. И, конечно же, хотела бы поздравить наших замечательных артистов Нинель Борисовну и Гулизу, и, соответственно, папу моего. В этот раз у нас просто замечательные музыканты. И, конечно же, принимать участие и слушать было одно удовольствие. И мы искренне от лица всего оркестра благодарим слушателей за то, что сегодня у нас был просто аншлаг. Даже многие не смогли найти сидячие места. Мы очень благодарны, что все пришли, и от публики был огромный отклик. Один юбилей позади, впереди следующий. Союз пиано-дуо и Государственного камерного оркестра планирует продолжить выступать на большой сцене и удивлять своих преданных зрителей.
Ирина Богателя, Раму Камки, Абхазское телевидение. В селе Баслах Очимчирского района на одной из проселочных дорог, ведущей в город Кварчал, идут ремонтные работы. Из-за глубоких ям во время ливневых дождей дорога превращалась в опасную ловушку. Чтобы привести проселочную дорогу в порядок, жители села Баслаху обратились к главе администрации Очимчирского района Алхасу Кация. При содействии главы района работы выполняются за счет средств Дорожного фонда республики. Силами ДРСУ номер 4 РУП Абхазавтодора проводятся эти работы. Средства финансируются из Дорожного фонда. Мы надеемся привести в порядок порядка 3 километров внутрипроселочных дорог. Материал, который для этого используется здесь недалеко, в устье реки Алдзга. Будем выполнять работы в краткие сроки, потому что сроки и продолжительность работ – это основное условие снижения себестоимости. Надеемся на послезавтра завершить эти работы. Думаю, что население села и глава администрации будут довольны теми мероприятиями, которые проводит Дорожно-строительное управление. На улицах Сухума обновляют ночное освещение. За последние 10 месяцев на 12 улицах столицы были установлены новые осветительные приборы, сообщил заместитель главы столичной администрации Константин Тарба. Администрация Сухума приобрела и установила более 1000 новых осветительных приборов. Кроме того, было отремонтировано или заменено более 1500 ламп в существующих приборах. Эти работы проводятся для того, чтобы столица Абхазии была комфортной для жителей и гостей республики даже в ночное время суток. Республиканский турнир по конному спорту, приуроченный к празднику весны и труда, состоится 1 мая в селе Кутол. В его рамках пройдут скачки на дистанциях 1200, 1800 и 2000 метров, посвященные памяти героев Отечественной войны народа Абхазии и Великой Отечественной войны, а также депутата Вахтанга Гуландзе, сообщил Госкомспорта. Кроме того, состоятся соревнования в метании копья и конном футболе, посвященные памяти мастеров спорта Абхазии Алхаса и Гарика Палаванзе, Умара Когоня. Начало турнира в 9:00. А сейчас расскажем о погоде. В четверг, 30 апреля, в Абхазии ожидается погода с прояснениями. Без осадков, может быть туман. Температура воздуха ночью 5-10, днем 11-16 градусов тепла. Температура морской воды плюс 14 градусов. На этом информационный выпуск Амшикшара подошел к концу. Всего хорошего, до новых встреч!